Здравствуйте, дорогие друзья! Начинаем наш прямой эфир. Меня зовут Светлана Никульникова. Я живу в городе Бийске Алтайского края. И сегодня на моем прямом эфире я буду не одна. У меня сегодня гостья. Ее зовут Костерина Людмила. Она проживает в городе Киев, Украина. Она замужем. Муж у нее работает врачом. Сама Людмила бухгалтер по профессии. Она еще работает по профессии. У нее 3 детей. Возраст детей 16, 13 и 10 лет, по-моему, если мне не изменяет память. Вот. Ждем, когда к нам Людмила присоединится. Людмила еще у нас новичок в бизнесе. Она всего лишь 3 недели как зашла в нашу компанию. Я уже по сравнению с ней старичок. Я уже 4 месяца в компании. Всем привет. Так, ждем Людочку. О, Тонечка, привет. Тема сегодняшнего эфира – развитие в компании Lime Company. Развитие и обучение. У нас консалтинговая компания, то есть мы предоставляем обучение на всех уровнях, на всех площадках. То есть мы обучаем с нуля. Человек, приходящий в компанию, даже не умеющий пользоваться смартфоном, мы обучаем всему. То есть у нас в команде очень много пенсионеров, которые ранее пользовались только кнопочным телефоном. Привет! То есть мы обучаем полностью, как работать на площадке Instagram, как работать на канале YouTube, в Одноклассниках, ВКонтакте, в ТикТоке. Вот. Ой, сколько у нас сегодня много гостей. У нас в компании проходят марафоны. Я уже прошла 2-й марафон. Чувствую, что с каждым марафоном мы становимся более сильными, более прокачанными, более гармонично развитыми. Появляется уверенность, что мы приглашаем людей именно в тот проект, который меняет судьбы людей, меняет жизни людей. Вот. То есть многие решают свои. Вот Людочка, привет. Многие решают свои очень глобальные проблемы, то есть гасят свои кредиты, были задолженности по кредитам, по ипотекам. Люди гасят эти свои кредиты и уже начинают жить свободно. Приобретают себе и автомобили, и квартиры, и путешествуют по всему миру. Привет, привет. Людочка, привет, привет. Я уже тебя представила. Расскажи нам, пожалуйста, Людочка, о себе поподробнее. Как ты жила все это время Да, здравствуй, Светочка. до проекта Lime? Расскажи о себе. Кем ты работаешь? Каким образом? Да, я тебя представлю своим подписчикам. Это Светочка Никульникова. Она живет в России, в городе Бийск, Алтайский край. Я из Украины, так что нет никаких преград для нашего бизнеса. Да, точно. Для интернета нет границ. Да, ну я в компании Lime совсем недавно. Фонит. Фонит, да? Что она фонит? Я в наушниках. А я наушники не взяла опять. Мне кажется, даже... И я в наушниках, хочу фонит, непонятно. Тоня, у кого фонит? Может снять наушники? Давай попробуй, сними. Давай. Оно лучше.
Сейчас не фонит? Ну, мне тебя прекрасно слышно. О, вроде нормально. Нормально. Ну, тебе меня нормально слышно? Хорошо. Я звонила недавно. Даже не заметила. Сразу попала на очень крутой марафон Юлии Долговой. Потому что оценили мои знания. Вот, классная команда попалась, и там, где я была куратор, и там, где я была сейчас, мне очень понравилось. Люди такие активные, стараются, понимают, им там голосовые отправляют, какие-то скрины, чтобы люди могли разобраться с работой и ночью. Да. Когда уже была вторая неделя, огонь просто, все так старались. У нас было 2 куратора, я и еще была Женечка Миллер. У них совсем другое время. У нас, например, там час-два, а у них уже 3. Поэтому мы по очереди дежурили в чате, то она, то я. Ну и в результате команда, в которой я была участником. Да, я представляю, как вы радовались занять первое место в таком марафоне, в котором 900 участников было. Это вообще дорогого стоит, конечно. Все равно Тонечка говорит, что фонит. Ну, терпите, ничего поделать не можем. Такая связь. Людочка, я слышала, что Юлия Долгова сделала вам подарок, да, за то, что ваша команда девчата заняла первое место, вам какой-то шикарный подарок сделала Юля. Делись, что это за подарок такой? Ой, первое, это самое классное, это прокачка Юли. Она для нас создала чат в WhatsApp, и там она для нас проводит именно прокачку. То есть она делает для нас зум, прямые эфиры, рассказывает нам, как именно нужно со своей командой работать, что нужно делать какие звонки. Она показала, где взять людей для этих звонков. Рассказывает, как с ними общаться, прям показывает нам. Ну, здорово. Ну, в реальном времени. Вот. Это очень интересно, и она такие свои фишечки рассказывает. Понятно. Вот так вот. А еще один из подарков. Что? Мы его будем проходить чуть позже, потому что сейчас у нас именно работа. Немножко связь. Потом уже пройдем курс Леди Босс. Что еще раз повтори, что самое главное ты сказала? Она дала для нас курс Леди Босс. Меди Фокс? Не расслышала опять. Леди Босс, да. Леди Босс. Классно. И что там за курс такой? Ну, я его еще не проходила, потому что сначала мы проходим именно с ней обучение, потому что я буду Ну, классно вообще. Ну, ты с нами поделишься потом фишечками, секретиками? Ну, конечно, я в нашем чате рассказываю. Хорошо. Да, конечно, это важно для работы с командой, для работы вообще онлайн, потому что не всегда люди могут кому-то предлагать, родным, близким, друзьям, бизнес, ну, как бы сложно донести. Поэтому надо это делать через социальные сети. Люди заходят, смотрят, им нравится, они остаются, и они стают партнерами, и они подключаются в бизнес, потому что видят реальные результаты, реальных людей. Да. Людочка, а скажи, вот в Украине ты живешь, у вас там нету никаких военных действий, там не опасно у вас, не стреляют там? Там же было где-то у вас там боевые действия военные были. В Донбассе или где-то? Они продолжаются, просто
Мы-то в Киеве, мы не там находимся, не прямо на востоке. Ну, то есть у вас все нормально. Они продолжаются, да, у нас перемирия как такового нет. Мгм. Пытались его сделать, пытались Мгм. Ну, а, допустим, сделать, скажи, чтобы было мирно, Мгм. и На- живут, кто куда уехал, кто в России, кто-то как родственники, где есть, туда и уехал. А скажи, Но вот для нас допустим, это бизнес вообще, никак не отражается, вот, не знаю, допустим, для меня как перевод денег там, вот, каким образом осуществляется? То есть я, допустим, знакомилась там с людьми с Украины, и у них возникла проблема, вот, как переводить деньги, допустим, в Россию. Вот вы каким образом это делаете? Через какой-то банк или через какие-то, допустим, Яндекс кошелек, Киви кошелек, там какие-то там WebMoney, или каким образом вы? не работает. Не работают это все? А какой? Значит, в Россию я, если мне я перечисляю их через Приват24 с компьютера. М, То есть Приватбанк дает нам такую возможность именно с компьютера мгм, через Приват24 онлайн такой, как банкинг. И хорошо, они быстро очень проходят. Именно на... мгм, Но там сумма, знаешь, какая фишечка? От $10. То есть не меньше, чем $10 можно перевести. мгм. Ну, потом ты мне расскажешь, Вот если так. у меня появятся партнеры в Украине, ты со мной поделишься, каким образом перечислять деньги. Людочка, скажи, пожалуйста, вот ты раньше какими-то занималась сетевым маркетингом, или ты с наемного труда сразу пришла в нашу компанию? Ну да, продуктовым сетевым маркетингом, да. Ну, и ты можешь сказать какое-то отличие? Ну Вот там у меня Мгм. большие квалификации менеджера. Вот так. То есть все сильно таких результатов нет. Мгм. Ну вот сможешь Тут какой-то я сказать отличие? надеюсь на результаты и получу. Здесь ты 100%, конечно, получишь результат. Я просто прошла 30 сетевых компаний и хочу сказать, что явное прям вот глобальное отличие того, что вот матричный проект отличается от сетевого тем, что здесь, во-первых, ход на карманные деньги, да, не нужно делать закупки товаров, не нужно бегать с сумками продавать ничего, да, и не нужно подписывать весь Китай, достаточно пригласить двоих активных человек. Ты ощутила разницу, да, между нашим проектом и продуктовым? Не то слово, если там каждый месяц надо делать активацию, постоянно надо продукцию закупать, постоянно надо ее о ней рассказывать. Да. Но я и так, допустим, я осталась, то есть я прикипела, потому что продукция шикарная для здоровья, и я пью. Да, можно зарабатывать А деньги уже как нашим для бизнеса, то есть да, пользоваться мы для можем бизнеса надо вот что-то такое, да. где нет продукта, а есть именно Людочка, а скажи, пожалуйста, как отнесся твой супруг к тому, что ты вот зашла к нам в компанию? мой супруг спокойно к этому относится. Ну, слава богу. Главное, чтобы я была побольше дома с детьми. Это самое главное для мужчин. А скажи, вот у тебя самому старшему 16 Да, лет, чтобы... да? Это мальчик, девочка у тебя? Да, у меня три дочки, у меня все три дочки. Ну и вот самая старшая, она поддерживает тебя в бизнесе? Ей нравится идея вообще? Она бы хотела... Да, она меня в всем поддерживает. Ты ее еще не зарегистрировала в компании? Не, еще пока не зарегистрировала, но тоже планирую в ближайший месяц зарегистрировать. Да, потому что молодежь, они тоже как бы очень хорошо, у них мозг совершенно по-другому устроен. Я вот всех троих детей подписала. У меня дочери 20 лет, она в Новосибирске у меня живет,
ребенку среднему 18,5, он сейчас в армии служит, вернется, сказал: мама, я буду с тобой. А младшему 15,5, он тоже сказал, что я буду с тобой строить бизнес. Вот. И они мне помогают, если, допустим, я марафон прохожу, что-то там, что-то не могу сделать, прям до слез иногда бывает, что-то не могу разобраться, они мне помогают, потому что у них совершенно, вот у современных детей мозг по-другому устроен, поэтому обязательно обращайся за помощью к своим детям, они тебе помогут, если что. Так, да, так они и помогают, у них там какие-то программы в телефоне, больше программ. Я прошу, тогда и мне там сделать в телефоне, потом в телеграме перебрасывать, потом уже склеивать. Людочка, а вот муж у Ну, тебя в общем, врач помогают. по какой специализации, интересно? Чисто женское любопытство. Он уролог. Понятно. Слушай, ну а как у вас там пандемия, вот этот карантин, этот коронавирус? Что? Хорошо. Хорошо. Старшая сейчас на карантине. Ну, как на карантине? Ну, не колледж закрыли, на карантине. А средняя и младшая пока в школе, но у нас каникулы до 30 числа. Ну, то есть у вас также Так что мы масочный пока режим, все... также вас заставляют ходить в маске? Да, везде масочный режим. Ну и там в транспорте пускают только на количество мест. Понятно. Вот скажи же, что вот наш проект это прям спасение вот в такое время, когда пандемия, закрываются заводы, фабрики, предприятия, разваливаются бизнесы, люди в отчаянии, люди некоторые вешаются даже от того, что они банкротятся и не видят никакого выхода другого, да? И вот наш проект это просто спасение для всех людей сейчас вот в нынешнее время. Согласись? Да, соглашаюсь, конечно, потому что вообще это такой выход колоссальный. Очень много сейчас у нас, вот, например, товарищ безрахот. Я работаю бухгалтером в ЖП, дома такие, которые на самом деле председатель есть вот бухгалтер, я бухгалтер. То мы, конечно, перестали платить за квартиру просто, потому что здесь потом все равно они стараются как-то найти, чтобы платить. Смотрю, как людям тяжело, как вот это пенсионеры стоят, смотрят какие-то поднимки, там овощи купить, потому что у них нет реально денег на нормальный продукт. Это очень страшно и сложно, потому что как оно как-то неприятно, когда это все видишь. Каждому же не может помочь, кому-то помогать, кому-то не может увидеть. Поэтому, конечно, наш проект это... Да, потому что для интернета нет границ, и деньги летают как птицы, их никто не может приостановить, да? Поэтому, ну давай, Людочка, подведи резюме, обратись к своим подписчикам, пожелаем что-нибудь. Да, я считаю, что наш проект вообще самый суперовый на просторах интернета в данный момент. Так что, конечно, кто заинтересовался, пишите в директ. Светлане пишите, мне пишите в директ. Обращайтесь, мы дадим больше информации, подключим к нашим чатам, познакомим с нашим руководством, с нашими вышестоящими партнерами, которые очень активные, которые очень положительные, которые дают нам колоссальное обучение. У нас даже те, кто приходят и вообще не умеют обращаться с телефоном, начинают обращаться с ним правильно, начинают зарабатывать. Поэтому милости просим, конечно. Да, ну я тоже со своей стороны хотела подтвердить, что проект классный, ничего не теряете, здесь деньги потерять абсолютно невозможно, то есть со второго человека вы уже возвращаете себе деньги, и в нашем проекте вы можете зарабатывать сотни тысяч и даже миллионы. Наши наставники тому пример.
То есть мой наставник за первый месяц заработал 500 тысяч, за июнь, июль, август он уже заработал 1 миллион. И вот у нас был форум с 4 по 6 сентября, он уже поднимался на сцену в качестве миллионера. Так что мы идем по его стопам, и мы тоже там будем. Поэтому всех приглашаем, пишите в директ. Спасибо тебе, Людочка, за участие. Желаю тебе успеха в бизнесе, большую команду, активных партнеров. И чтобы твой муж и дети тоже поддерживали тебя. Ну все, встретимся на Спасибо огромное тебе за эфир. Да. Пока-пока. Всего самого хорошего. Всем пока.